Здравствуйте, друзья! Сегодня 4 июля, День независимости от британской короны. Могут спросить, от чего независимость? От британской короны у нас независимость. И праздник совпал с тем, что у меня он как бы двойной праздник сегодня. Я еще и камеру новую себе завел, приобрел. И первый раз на нее снимаю. Так у меня должно получиться на 4К, 30 кадров в секунду. Снимаю, ну вот видите, там иммигрантовоз за китайским вязом. Тут вся улица в китайских вязах. Chinese Elm. У нас сегодня еще будут сюжеты, мы там поснимаем, будут гости. Должен подойти Гарик Прораб со своей курочкой. Вот, а я просто вам показываю камеру. Снимаю я на естественный микрофон. Приходит камера с таким, знаете, даже фильтром от шумов, да, там, от ветра для микрофона. Но пока что вот мы без фильтра, без ничего. Ветерок какой-то есть, может быть, вы его чувствуете. Хотя я включил такую электронную ветрозащиту. Вот видите, у людей флаги развиваются. Повод хороший. А у нас на ступенечках, опа-на! У нас на ступенечках, друзья, стоят две коробки. Думаешь, чего это они тут? Made in China. Пришли какие-то две коробки. Наверное, Света в курсе. Мы все время что-то приобретаем, знаете как. Его вот так вот и привозят. В праздничный день, друзья, 4 июля, работает доставка. Такие вот дела. Я не знаю, может быть, себя попробовать как-то показать. Я могу развернуть экранчик. Сейчас, секунду. Есть возможность развернуть экранчик, чтобы себя было видно. Вот он я, друзья. Вот он, ваш блогер, передвижник, многостаночник, тестировщик на ступеньках собственного дома. Вот, облокотившись на коробки, вот они тут, коробки, стою, с вами разговариваю, показываю, что вот есть у нас теперь такая камера. Счастливо, друзья, и до новых встреч!